Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Леди Гуру ТВ. С вами психолог Елена Ралдугина. И сегодня будет очень интересная тема. Давайте мы обсудим поведение наших мужей с точки зрения, что они могут нам говорить, что они не могут нам говорить, что они могут от нас требовать, а что не могут. Я выписала сегодня 5 очень интересных придирок мужей к женам. Выписала их сюда, в свой телефончик, и сейчас буду зачитывать ваши вопросы и отвечать по порядочку, экспромтом. Вы знаете, эти вопросы возникают часто на консультациях. Они, с одной стороны, распространены, но женщины предпочитают задавать их как-то тайно, на индивидуальных сессиях. Так чаще всего где-то в обществе об этом принято молчать. Вот сейчас поговорим. Можно ли жить без секса в браке? Такой вопрос. Задают мне его часто. Вам приходил в голову такой вопрос? Как там у вас с мужем в личной жизни? Если все хорошо, то переходите к следующему вопросу. У вас ожидает впереди еще 4 интересных факта. Но остановимся на интимной жизни. Когда вы соединялись с вашим супругом, было ли главным критерием качественная половая жизнь? У всех мужчин разная половая конституция. И сейчас в наши дни очень у многих парней слабая половая конституция. Именно поэтому все больше и больше женщин озадачиваются этим вопросом. Женщина воспринимает интим как проявление чувств от мужчины. Если интим есть, значит, что он меня любит. Чем интима больше, тем больше он меня любит. Но, девочки, я должна вам сказать о том, что есть пары у меня, где муж очень сильно любит жену каждую ночь, при этом он еще любит еще 2 женщин на стороне. Поэтому слабая половая конституция для многих браков – это вообще спасение и очень даже выгодно. Не воспринимайте секс как основу брака. Когда вам будет по 70, будут играть большую роль другие вещи. Старайтесь соединиться духовно и дружески. Очень сильно объединяют общие цели. На тему интимной жизни. Как выходить из положения, если муж не проявляет инициативы месяц, 2, 3, полгода, да, такое бывает. И чем старше, тем эта пауза все более увеличивается. И даже подругам неудобно признаться о таком. Даже у психолога, даже у меня стесняетесь вы спросить на консультациях. И часто стратегия поведения женщины заключается в том, чтобы ходить и обижаться на мужа и ждать от него инициативы. Имейте в виду, что если ваш супруг больше месяца может держать эту паузу, значит, или изначально была слабая половая конституция, а в начале ваших отношений гормоны при влюбленности бурлят всегда. И вначале он мог быть Дон Жуаном, а после первого года жизни, после 3 лет жизни, да если еще появился ребенок, вот муж может проявить свою половую конституцию во всей красе. А вы можете думать, я потеряла привлекательность, я ему стала неинтересна, может он влюбился в кого-то другого там на работе. Ну а дело все-таки слабый партнер, да? Но если при этом он о вас заботится, он вас обеспечивает, обеспечивает в период поздних сроков беременности и после того, как вы родили в декретном отпуске. Если он деликатен и спокоен в общении, если у вас есть совместные интересы, вы можете рассуждать с ним на разные темы, проводить вместе интересное время, выходить куда-то и так далее, и так далее, и так далее. То есть есть очень много, кроме интима. Нужно сесть, прописать для вас самой плюсы и минусы. Ну и, конечно, решается все это разговором, откровенным разговором с супругом. Что делать в таком случае? Вы ждете до 3 месяцев инициативы. При этом не злитесь, а относитесь к этому как к игре. Будет, не будет, случится, не случится. Или у него будут отговорки какие-то. Дети в соседней комнате.
или отговорок мужчины находят максимальное количество. Самые изощренные мужчины со слабой половой конституцией говорят своим женам, что ты поправилась, например, или ты стала хуже выглядеть, может, ты сначала с собой что-то сделаешь, а потом как бы наша интимная жизнь наладится. То есть дело в тебе, перекладывает ответственность, вбивает женщине кучу комплексов. Кстати, хочу сказать, что очень много полных женщин ведут активную половую жизнь и даже хотели бы, чтобы она была более размеренной. Поэтому дело абсолютно не в этом. Все здесь ключики в основном и чаще всего в слабой половой конституции мужчины. Поэтому, девочки, не расстраивайтесь. Садитесь с ними за стол переговоров и начинайте не с обвинений и требований. Больше того, что он может, он уже не сможет. Просто говорите о своих чувствах. Тебе не... Я посчитала, вот календарь, ровно 3 месяца у нас с тобой не было интимной жизни, но все это с добрым лицом, участливым таким. И я хочу с тобой... я посетила психолога, например, или сексолога, проконсультировалась, искала причины в себе. Психолог посоветовал нам с тобой, как парочке со стажем, ввести календарь интимной жизни. И правда, друзья, сексологи рекомендуют, и я рекомендую, и это правда помогает в большинстве случаев. Составить график, например, каждую пятницу вечером куда-то вы увозите детей к бабушке, дедушке, или каждую субботу. Пусть этот день выберет супруг, чтобы ему ничего не мешало. И чтобы он знал, что в эту пятницу в 9 вечера вот это вот должно обязательно случиться. Ну вот на начальных этапах это так. А если вы уже живете друг с другом лет 10-20, и, допустим, муж против похода совместного к психологу, он стесняется и не считает нужным обсуждать эти вещи, и календарь, например, не действует, и он ходит к урологу, и это тоже не действует, хотя вот подколоть тестостерон мужчине тоже часто помогает, имейте в виду. И вот вы приходите к тому, что, ну, все равно это не происходит так часто, как вам бы мечталось, как это происходит у ваших подруг. Ну, ищите плюсы. Плюсы заключаются в том, что, во-первых, люди, которые развиваются духовно, я вам скажу, при закрытии нижней чакры открываются верхние чакры, связанные с духовностью. То есть вы начнете делать большие успехи в духовном развитии, в познаниях мироздания. У вас откроются какие-то таланты, вы начнете просветляться, приносить помощь людям и сделаете большой успех в социуме. Сделаете хорошую карму себе наработаете, станете более чистыми. Все-таки жить на нижней чакре это уровень сверхживотного. Если люди, которые ищут просветления, на нашем канале много таких, то для вас такой половой партнер очень даже подходящий, не забирает вашу энергию. Когда интимная жизнь происходит слишком часто, то здесь вы очень много отдаете энергию партнеру, а так вы можете концентрировать ее себе. Кстати, успешные бизнесмены, у них есть тоже такой секретик, они практикуют, им нужно много энергии, а они ведут половой покой, чтобы совершить очень большой прорыв там в своей деятельности, достичь больших вершин. Это очень помогает. Так, ну я отвлеклась от темы. Значит, какие вы плюсы можете найти? Вам-то главное понять, что вас любят и вам не изменяют. Любовь – это не интим. Половую жизнь можно вести и без любви. Девочка, вот, которая написала этот вопрос мне последний раз, она написала: муж не спит со мной, а разводиться страшно. Действительно, разводиться страшно. Страшно терять основу, оставлять детей без родителей. И все это из-за какого-то там, подумаешь, пресловутого секса.
Поэтому подумайте хорошо, пропишите все плюсы, все свои выгоды от этого брака, все свои удобства. Все-таки женщина в первую очередь нуждается в безопасности, чтобы была эта опора под ногами. Если вы что-то строили совместно 10-20 лет, то вдруг взять и лишиться всего это из-за интимной жизни невозможно. Но если для вас секс играет ключевую роль в вашей жизни и отказываться от этого вы не собираетесь, и раз в месяц, допустим, это не, ну, это точно не ваш случай, вы будете очень страдать без этого, и изменение мировоззрения, мышления и отношения к этому, вы тоже как считаете, что вам это не поможет, то тогда, может быть, имеет смысл, да, действительно поискать другого полового партнера, но не в браке, конечно. Все делать нужно по-честному. Значит, все-таки найти в себе силы. Это будет легко. То есть, если для вас секс главное, вам очень легко будет развестись с этим партнером, который кажется вам ничтожным. Даже пусть он зарабатывает, даже он прекрасный, пусть отец, даже если он сознался, что ему не нужно 2 раза в неделю, ему хватает раз в месяц, но вас это все равно дико не устраивает. Тогда разводитесь, ищите другого человека, ведь в конечном итоге мы все должны быть счастливы. Вот, но ведь вопрос у меня был так, можно ли жить без секса в браке? Можно, я знаю много чудесных пар, которые живут без этого. Есть даже такие течения, как веганы, например, они живут без этого. Многие практикуют воздержание длительное, верующие люди, для них есть различные тоже периоды, когда этим не стоит заниматься. Переходим к второму вопросу. Так. Муж делает замечания по поводу моей внешности, лишнего веса. Иногда я хочу развестись, до того мне обидно. Муж делает замечания по поводу внешности и лишнего веса. Мы, конечно, женщины, обязаны все следить за собой. Самое главное, что требуется, это быть очень ухоженной, очень аккуратным. Это очень, очень женственно, быть красиво одетой, чистенькой, ухоженной, ароматной, красивая прическа, макияж, украшения. Вот что самое главное. И запустила себя, это когда перестала мыть волосы, тело, краситься, ну хотя бы немного что-то, делать маникюр, это запустила себя. А если поправилась после рождения 3 детей и муж начал делать замечания, то тогда, конечно, это обидно, это несправедливо, и я бы таким мужьям рекомендовала обратиться к психологу, если ваш семейный стол, разговор уже не помогает. Ну а так прежде всего первый шаг к исправлению проблемы. Вы садитесь за семейный стол и вы говорите: ты сделал мне в течение недели 3 замечания по поводу моей внешности. Тебе показалось, что у меня появились первые морщины и 10 лишних килограмм. Я осознаю сама эту проблему, я ее буду решать для себя, для своего здоровья. Я сама понимаю, что лишний вес это не очень хорошо, в первую очередь для здоровья. Я сама эту буду проблему решать. Я прошу тебя не говорить мне о этих вещах, потому что мне это больно. Вот. Чаще всего мужчины не понимают, что вот критика женщины именно по поводу ее внешности очень болезненно для женщины. Поэтому мы должны своим мужчинам объяснить, что мне это очень больно слушать, мне очень тяжело, мое сердце болит, я чувствую вот это и вот это, когда ты мне это говоришь. Но не с нападкой, как бы не укоряя партнера. Просто для начала нужно объяснить, что вы чувствуете, почему вам больно, и успокоить своего любимого, что вы все же собираетесь ухаживать за собой, но без его подсказок. Оставьте женскую красоту женщине. Если это в какой-то тяжелой форме, каждый день по нескольку раз муж говорит в этом: поправилась, ты непривлекательная для меня, там, нужно обладать деликатностью. Вы духовно, допустим, выросли, а он нет, у него нет этой деликатности. Вообще это признак тирании, когда еще признак,
когда мужчина в себе не уверен также, у него, например, какие-то проблемы, он там видит нехорошие зубы, там, кожу, он лысеет, и он начинает придираться к вам. А может быть, он видит на своей работе очень много красивых женщин и чувствует какую-то симпатию и начинает придираться к вам. То есть, ну, я вам советую очень, не позволяйте обижать себя. Это действительно очень ранит. Для женщины вопросы внешности очень важны. Мы, женщины, обязаны ухаживать за собой. Мы сами должны контролировать эту область. Поговорите со своими мужчинами, не допускайте, чтобы они обижали вас. Если это в какой-то тяжелой форме, повторюсь, то тогда обратитесь к психологу на семейную консультацию, возможно. Ну, это предвестник каких-то проблем в семье, что контакт нарушен, это вот уже уровень претензий, он говорит о том, что что-то в ваших отношениях не так. Тренировать деликатность нужно и вам, и ему. Не уподобляйтесь, не говорите в ответ, что ты сам на себя посмотри, ты уже лысый, у тебя гнилые зубы, у тебя там кривые ноги всегда были, я же тебе никогда этого не говорила, но раз ты так, то я вот имею в виду, что ноги-то у тебя кривые. Не уподобляйтесь, ведите себя деликатно, и ему скажите: я веду себя деликатно, я духовно развитый человек, благородный человек, будь, пожалуйста, таким же. Я тебе уверяю, что я собираюсь следить за собой, за своей внешностью, но делать это я буду не только для тебя, но и для себя тоже. Больше на эту тему можешь мне, пожалуйста, не говорить. Окей? Окей. Так, третий вопрос. Мужу не нравится, чем я занимаюсь, критикует мою работу. У каждого человека свое предназначение. У мужа это свое предназначение, и у каждого мужа индивидуальное свое предназначение. Кто-то родился, чтобы в спорте достигать победы, кто-то родился для другой там кармы и с другими задачами в бизнесе, делать успехи и так далее. У вас свое, ваш путь может быть либо учительской системы, может быть, вы прирожденный психолог. Это все на курсе предназначения мы проходим. То есть здесь совершенно однозначно Бог создал очень-очень-очень много людей, и каждому раздал задачи. И они лежат в разных областях. Когда мы выполняем эти задачи, мы духовно растем. То есть, если вы верите в то, что есть что-то высшее, да, и оно наполняет нас талантами, чтобы мы реализовывали себя, росли, накапливали свой потенциал, то совершенно точно и однозначно мы простые смертные, мы не можем говорить своему мужу, где и как ему накапливать его потенциал. И муж не должен говорить вам, где и как вам накапливать свой потенциал. Ваш муж даже не представляет, что Бог от вас требовал. Если вы друзья с мужем, вы можете рассказать ему о своих задачах, о своем видении и попросить. Деликатность здесь играет большую роль. И деликатно попросить. Нужно развести в семье что общее. Общее — это ваши дети, воспитание ваших детей, ну и там есть разделение функций. Общее — это ваши крупные семейные дела, планирование поездок, путешествий. В общем, на эту тему можно будет отдельное видео снять. Вот эти темы именно работы, реализации, муж и жена действуют отдельно. Вот вы вместе, но вы идете вот так вперед. Две рыбки плывут вот так прямо, не друг в друга, а вот прямо. И тогда у них все получится, и они тогда вместе приплывут. Он делает свои ошибки, набивает свои шишки, вы делаете свои. Ну, вообще, кстати, вопрос тоже такой вот актуальный. Очень часто мне его женщины задают, и часто я это слышу, что «а мужу не нравится, чем я занимаюсь». Вот я там решила открыть салон, а муж там против. Он говорит, что у тебя не получится. Кстати, у тебя не получится. Это очень часто муж подсознательно хочет, чтобы у жены ничего не получилось, чтобы он император, глава семьи. Они все хотят быть главными, главнее своей жены. Вот, ну, нельзя позволять
перерезать себе дорогу. Нельзя заставить себя служить своему мужу. Те времена прошли, когда женщина поклонялась мужу и служила ему и считала его своим богом. Кстати, если у вас это так происходит, тоже ничего плохого, это способ существования. Может быть, Бог вас и не наделил там какими-то суперзадачами, но они вообще есть у каждого так-то. Ну, я думаю, что я ответила на вопрос. Не имеет права ваш супруг, нужно спокойно все это объяснять, доносить. Если вы не можете донести, то психолог донесет. Вот, интересный дальше вопрос. Муж храпит, не высыпаюсь много лет. Не вижу выхода и не знаю, что делать. Да. Это вообще супер. Спасибо, кто написал. Это супер вопрос. Девчонки, простой мужской храп разрушает браки, делает женщину рано стареющей, не выспавшейся, как следствие агрессивной, недовольной, обидчивой, конфликтной, критикующей. Некоторые женщины просто ненавидят своих мужей. Что будет с человеком, который вообще не спит? Ну, мы так созданы, наши биороботы, мы должны кушать и спать. Сон – это то время, когда наша батарейка заряжается. И вот что вы можете сделать на своей батарейке, которая вообще не заряжена никогда? Вы будете чувствовать только раздражение, только упадок сил. И я не рекомендую вам, вас никто не заставляет спать в одной постели. Ничего страшного нет, если вы разойдетесь по разным комнатам. Ничего в этом страшного нет. Интимом можно заниматься и после этого расходиться. Можно засыпать вместе, и после этого вы уходите. Разделите свои спальни, где вы спите. Это будет, любовь будет крепче, желание будет мощнее, понимание будет лучше, уйдет злость, раздражение, вы посвежеете, помолодеете, вы станете более удачливой, придет энергия нужная. Нужно высыпаться, это очень важно. И поверьте мне, разойтись в разные спальни – это лучше, чем развод. Тогда квартира-студия – это не ваш вариант. Бросать храпящего человека на произвол судьбы, разводиться из-за этого, как многие сделали. Но это тоже неправильно, если у вас любовь, дружба, если у вас дети, это неправильно. Бывают агрессивные мужья, которых будешь среди ночи, а они там злятся, ты что меня будешь, да ты уже надоела, ты достала, что ты меня стучишь по моей спине постоянно. В общем, он агрессивный, вы агрессивная и обидчивая. Все это очень-очень неправильно, тяжело. Моя рекомендация – разойтись в разные комнаты и иметь каждому здоровый, счастливый сон. Вообще храп лечится, если у вас вполне адекватный супруг, то можно его отправить. Там есть разные методы. Этим могут заниматься специалисты. Но если муж не идет решать эту проблему, то вы идете спать в отдельную спальню. Кто вообще придумал общую кровать? Это все идет от бедности, когда не было лишних квадратных метров у людей, они соединялись в одну кровать. А вот у царей, как вы знаете, у царя одна половина замка, а у царицы другая. И вот она вся накрашенная, утром приходит к царю и вечером приходит в его палаты к нему на свидание. Вот это красивая жизнь, достойная, каждый высыпается. Царю некогда вот это выслушивать какие-то капризы, ему надо выспаться и идти на работу. Все, вот это реально конструктивный способ выхода из этой проблемы. Еще есть беруши. Если кто-то хочет там поспать в берушах, то, ну, может быть, это какой-то выход, если вы живете в квартире-студии. Но это временный будет выход. И последний вопрос, пятый, который мы разберем сегодня. Муж педант, придирается по хозяйству, недостаточно хорошо убираюсь. А он достаточно хорошо все делает? Что он делает? Он обеспечивает вам кров, следит за вашим автомобилем, и вообще он купил вам его. Свои мужские задачи он выполняет идеально.
Если это так, то он может требовать от вас идеального тоже порядка, но вы решаете это с помощью клининга. Я всем рекомендую нанимать клининг и закрывать этот вопрос. И пусть тогда муж уже придирается к клинингу. Как часто это бывает у моих клиентов, которым я рекомендую. Муж, если он такой придирчивый человек, критикующий, это признак неразвитой души, неблагородной, невежественной, то тогда он к клинингу начнет. То есть вы как бы переведете от себя на клининг, удар отведете от себя, а оплачивать этот клининг будете сами, потому что за чистоту, конечно, в доме отвечает женщина. И проще нанять клининг, чем ходить вечно униженной, обиженной на своего педанта мужа. Ну, еще есть способ. Садитесь за стол переговоров, вы пишете мужу весь свой день и описываете все, что вы делаете. И показываете ему, что я не бездельница, я выполняю это. Ну и вообще вот это тоже такой звоночек, который говорит, что что-то не так в ваших отношениях. Вот так часто у мужчин бывает, что он вообще в принципе недоволен отношениями, но не знает, как это высказать, не знает, где именно причина, не чувствует. А вот это все понятно. Сковородка не помыта. Все очевидно, и можно на это указать. И он вам указывает, вам обидно, вы и так все полы поперемыли за весь день, и 3 детей обслужили, и вот тут такая претензия по поводу оставшейся сковородки. Есть женщины, которые боятся своих мужей, боятся его прихода с работы, что он что-то где-то, какую-то соринку увидит. Ну, тяжело так жить, поэтому либо клининг, либо разговор с мужем. Если не получается этот разговор с мужем, то тогда, к психологу. Вот так. Обсудили с вами эти 5 проблем. Если у вас какая-то такая проблема, как вы ее решаете, пишите, пожалуйста, в комментариях. Если вам близки эти темы, которые мы сегодня прошли по поводу секса, бытовухи, храпа. Вам всем позитивной жизни, крепких семейных отношений, адекватных мужей, деликатных. Вам всем женщинам красоты, гармонии. Будьте энергетически наполненными, будьте светлыми, душевными, поддерживающими. Работайте над собой, работайте над своим предназначением. И тогда вы будете уверенные в себе. И счастья, удачи, всего доброго.